Человек заселилось в отеле, сняли все номера, включая номер, в котором живем обычно мы. Артур сейчас насчитал 30, где-то 20 прячется. На самом деле их 50, представьте себе. Играют в игры, в общем, нам надо куда-то деваться, потому что они повсюду. Привет всем, друзья! Меня зовут Наташа, и вы на канале «Замуж в Индию». Сегодня я вещаю вам из соседского отеля, где нас приютили. Я сейчас вам все подробно расскажу, как так получилось, почему мы не у себя дома, почему мы ютимся где-то в гостях. Специально вышла на балкончик, чтобы вы все поняли. Совсем рядом находится Мадху-Малти, но там сейчас полный аншлаг. Нас оттуда, можно сказать, вытурили. Там сейчас 50 человек, 50 клиентов. Вот. Ну, в принципе, я вам рассказывала, что в тех случаях, когда у нас все номера заняты, когда мы хотим по максимуму подзаработать, наша семья ночует на 3-м этаже, называется это место террас, там у нас небольшая такая комнатушка. Но представьте себе, эти, которые у нас сейчас поселились, они даже на 3-м этаже, ну там, где мы йогой занимаемся, где белье сушим, они там устроили какие-то конкурсы, в общем, развернулись по полной программе, кальяны курят. В общем, я поняла, что мы там спокойно не поспим, ну не то чтобы спокойно, вообще в принципе уснуть не сможем. Ну, все-таки, знаете, у меня завтра день рождения, и Парам, наверное, вошел в положение и договорился с соседями, чтобы нас разместить здесь на эту ночь. И, кстати, вот давайте я вам покажу небольшой обзор этого отеля. Вот, видите, в отличие от наших номеров, здесь есть балкончики такие вот удобные. Ну, приятно, да, постоять, посидеть на балконе. Правда, всегда надо учитывать, что могут наброситься обезьяны, если ты будешь сидеть с чашечкой кофе и есть какую-то пироженку. Вот еще что мне здесь понравилось в этом номере, вот такой вот шкафчик. А ну, Артур, открой. Вот у нас, допустим, такого нет. У нас тумбочка, здесь целый шкаф, видите, помещается даже Артур. Все мои вещи бы тут поместились. Ну, в принципе, удобно. Вот он сделан такой вот нише. Вот, и минус, как вот видите, от вот этой вот сырости, здесь потрескалась штукатурка. Хотя здесь ремонт делали всего-навсего, ну, по-моему, 2 года назад. Ну, очень свежий, в принципе, ремонт, но, видите, уже совсем не свежий. Здесь тоже, смотрите, классно сделано. Раковина такая, ну, по-моему, довольно-таки неплохая. Зеркальце, и там душевая. Придется ногой открывать. Никто мне не помогает. Артур, что ты мне не помогаешь? Ну, вот, душевая, в принципе, похожая, как у нас. Туалет, такой небольшой душ. И тут единственный еще минус, наверное, уже второй минус, да, который я насчитала. Есть водонагреватель, но он не работает. То есть нас предупредили, что завтра нам воду принесут в ведре горячую. То есть купаться придется без душа. Но у нас с этим, слава богу, все в порядке. И кондиционер я не знаю, я не спрашивала. Для красоты здесь так же, как обогреватель, или все-таки он функционирует. Но нам он просто сейчас не нужен. Сейчас не жарко и не холодно. В общем, смысла в нем нет. Так, и там вот за этой занавесочкой окошко еще есть. Вот такой вот уютненький номер мы заняли в преддверии моего дня рождения. Ну вот, мои дорогие друзья, сейчас у нас уже утро 21 июля, и сегодня у меня день рождения. Парам сказал, что в Тадж-Махал мы не поедем, к сожалению, а может быть, к счастью, к большому, не потратим такую огромную кучу денег. Но Парам обещал, что мы поедем в какое-то другое место, что мне оно должно понравиться еще больше. Я еще не знаю куда, в общем, вместе с вами сейчас увидим. Очень интересно, куда повезет меня мой дорогой, любимый муж. Слушайте, погода сегодня благосклонна. Посмотрите, какая красота. Даже солнце проглядывается. Вот это да, это первый раз за много дней. Парам говорит, что мы могли бы и пешочком пройтись.
А мы, видите, едем до парковки на поезде. Обычно мы ходим пешком даже быстрее. I lost 100 rupees. Что? How much? 100 rupees. Говорит, 100 рупий потеряли. Ну да, могли бы пройтись еще и такую красоту, да, такую красоту посмотреть. Oh, monkeys. Ой, боже мой, какая They красота. make holidays. Ой, невозможно, столько всего красивого, но поезд едет, трясется, я не могу сейчас нормально для вас все снять, но мы обязательно еще погуляем позже, когда уже вот такая вот погода установится, когда дожди будут не так часто, обойдем все наши точки обзора и покажем вам всю эту красоту. Так, друзья, сейчас нам надо немножечко пройтись до парковки. Ай-яй-яй! Боже мой, меня чуть конь не сбил. А он кричит мне сайт, а я, по-моему, не в ту сторону. То есть он думал, что я вправо пойду, а я влево. В общем, чуть... Вы видите, можно вот так вот на ровном месте попасть под копыта. Господи. В общем, ребята, мы сейчас обычно спускались мы на байке, но сегодня Парам сказал, что будем спускаться на такси. Ведь мало ли, вдруг дождь пойдет, тем более ты в платье. В общем, вообще так приятно. Действительно, как принцесса. Значит, ребята, что я хотела вам рассказать по поводу вот этих вот клиентов, по поводу гостей нашего отеля, которые выжили нас из нашего номера. Они остановились у нас на 3 ночи. Они постоянные клиенты, это огромная компания, семья, там может быть и родственники, коллеги. Они уже 3-й раз снимают у нас полностью отель. Один раз при мне это было, я снимала даже о них видео, и один раз, когда мы с Артуром были в Харькове. Артур будет рядышком. Вот, и в этот раз тоже, представьте, ну, какое-то недоразумение произошло, то есть они, естественно, заранее позвонили Параму, говорят, мы хотим в таких-то числах снять отель, 10 номеров, а у нас всего 11. Нас сказали, будет 40 человек, но в итоге приехало 50 человек. И они сказали, что... ну мы имели в виду весь отель. Они 10 номеров, да, 10 номеров, в общем, 11 номеров. И сказали, начали, в общем, спорить с Парамом. Что, мол, мы уйдем сейчас. Если вы не отдадите нам номер, наш большой номер, то мы куда-то пойдем в другой отель. Ну, знаете, сейчас рисковать вот так вот клиентами не хотелось. Хотя они, в принципе, они не совсем правы. Ну, как бы и могли бы войти в положение, тем более, что мы им рассказали, что у меня на следующий день рождения, ну, семья в номере, ну, то есть, как бы мы не планировали, Парам не хотел такого устраивать мне. У меня вчера вообще такие расстроенные чувства были, ну, куча других проблем, плюс еще это. И я вчера плакала, ну, наверное, видно даже по моему лицу сегодня, такое слегка опухшее, и вечером у меня была мигрень. Я думала, что мы сегодня никуда не поедем. Ну, как-то, знаете, с утра Парам меня приласкал, я не знаю, как сказать. Ну, в общем, так, поздравил приятно, что настроение поднялось. Парам еще решил подкинуть нашу знакомую, это мама Артура одноклассника. Лок-дор. Так. Слушайте, вы видите вот эти вот красивые молодые деревца? И представьте себе, эти деревца садила вот эта вот милая женщина, да, мама Вайбау, вместе со своими одноклассниками. Вот молодцы. This is very good for children. Я считаю, что for Arthur also they must make some like this. Вот детей приучать к такому. То есть они на уроках, вместо уроков, собственно, ходили и высаживали деревья. Сейчас представьте, как ей приятно. Она сейчас едет и такая, вот эти деревья мы сажали. Ну, это вообще супер. हिंदी मराठी डाल है ना उसका हिंदी मराठी में लेकिन क्या कितना मिला कम उसका खाली कंप्यूटर में मिला बाकी सब में कम नाश्ता किया क्या Смотрите, ребята, вот это вот все рисовые поля. Вы видите, как растет рис? Прямо в воде. А там вдали, сейчас я наведу камеру, и там этот рис рассаживают. Это очень тяжелая работа, представьте себе.
по колено в воде, ну, как здесь, видите, здесь уже все рассажено аккуратненько, выпало лишнее. И when парам will be ready? 2.5, 3 months. Говорит, где-то через 2,5, а может быть 3 месяца будет уже урожай. Окей, let's go, thank you. Попросила водителя специально остановить. Ну, интересно, не все ж такое видели. Я-то уже много раз видела, потому что уже много лет здесь живу, но первый раз тоже было очень интересно. Here, put. И здесь тоже. घुमा के ले रहे. Нельзя останавливать. Ну все, ладно, окей. Я думаю, что вы... Нет, все-таки хочет показать. Я сейчас снимаю и восхищаюсь. Какая красота, буйство красок. Я надеюсь, моя камера вам передает. Вы видите, кстати, в основном мужчины. Молодцы. Сейчас я приближу, как это они делают. Вот, прям смотрите, вот так вот ставят. Как... Ничего не надо закапывать, оно прям там все мягкое. Раз. В принципе, достаточно быстро. Ну, как бы, когда видишь, насколько огромные эти поля, то понимаешь, что эта работа кропотливая и не на 1 час. Сегодня им повезло с погодой. Вот, видите, этот парень выдирает лишнее и потом рассаживают уже они как положено, чтобы было там какое-то расстояние между растениями. Заметил, что я снимаю. Да не трясите меня. Когда я делаю зум, очень важно, чтобы камера не тряслась. Вот, хочу показать вам эту красоту. Какой водопад. Боже мой. Представьте себе, какой там шум. Это мы сейчас вдали от него находимся. Какая мощь. Какая мощь. Это все наши горы. Боже мой, просто потрясающе. Как молоко течет. До отеля, который выбрал для нас мой муж, нам еще добираться примерно час. Мы полчаса ехали, и еще где-то час нам ехать. Поэтому мы решили все-таки остановиться, позавтракать. Вот в этом придорожном кафе. Артур уже задремал. Я специально не ела, не завтракала, потому что меня часто укачивает, особенно когда спускаемся с горы, на такси меня укачивает на машине. После вчерашней мигрени меня и так сегодня, немножечко, знаете, как бы штормит немного. Поэтому решила во избежание всяких неприятных моментов, решила не завтракать. Парам сегодня такой галантный, говорит, где ты хочешь сесть. Здесь всегда в индийских ресторанах, в индийских кафе есть помещение без кондиционера. Ну вот здесь работают вентиляторы и есть с кондиционером. Он говорит, давай, может быть, там, где есть кондиционеры, и там дороже. Сейчас не жарко, сейчас даже так, знаете, свежо. В общем, хочет прям все самое лучшее для меня. Все для меня. Ну вот, мои дорогие зрители, мы и заехали в Нави Мумбаи. Это считается один из самых чистых городов Индии. Мы вместе с Парамом решили провести сегодняшний день именно в этом городе, но вот где конкретно, в каком отеле, это уже выбирал Парам. Это будет сейчас сюрприза. О, смотрите, за 20 рупий. Ну чего нет, но мне же нужны цветы. Это для волос. This is for hair? А что? No. 20 рупий стоит. Вот, это все для Ганеши. Они не в курсе, что сегодня именинница здесь будет проезжать. Все для Ганеши. Да, кстати, запах такой, аромат божественный у этих цветов, которые они продавали для Ганеши. Весь салон сейчас пропах. Вот, ну и сейчас мы посмотрим, насколько этот город действительно ли он такой чистый, как про него рассказывают. Все, слышите, все-таки мы купили эти цветы. Я подумала, ну а почему бы и нет? Почему бы и мне тоже не заколоть волосы вот этим вот красивым букетиком? Такой запах классный. Тера бача?
Да? Вот у нее 2 детей, они тоже подбежали, вот просят есть. Ну, и, в общем, в итоге мы еще один купили. Ой, для Артура будет букетик. Вот, видите, я вам сказала, что 2 купил этих букетика. И вот куда второй. Второй достался Ганеше. Это место как раз нам и надо. Ну, сейчас посмотрим. Мне уже вроде как нравится. И сейчас уже находимся на территории отеля, который выбрал для нас Парам. Вон красиво, как здесь, смотрите, оформили стену. Мы еще не уверены, что мы здесь остановимся. Артуру нравится, Артур говорит, что классно, все супер. После того, как увидел бассейн, ему все нравится. Ну, а я как-то не в восторге. Я, честно говоря, ожидала чего-то лучшего. Сейчас посмотрим номер. Ну, бассейн такой, знаете, скромный. Артур. Карит хочет проверить водичку. Ну, проверь. Ну как, нормально? Прохладная, говорит. Ну, видите, девочки купаются. Все номера, говорит, уже заняты. Только вот этот вот номер свободен. Но пора, ну, как бы его раскусил, этого парня. Скорее всего, он специально себе накручивает цену. У нас уже такое было не раз. Сколько бег? Ну, номер вроде бы неплохой, но мне не нравится. Но балкон. Ты что, не можешь жить без балкона? Можешь. И там еще дверь есть какая-то непонятная. Посмотрим. Попали под дождь. Все, останавливаемся мы здесь. Артур в восторге. Давай, проверяй кровать на мягкость. Артур. Оба! Давай еще раз. Оба! Вот, еще какой признак нормального отеля, это наличие чайничка, чашечки. Вот видите, даже тут есть чай, кофе, водичка. Все это меня радует. Ну и так по мебели тоже вот есть шкаф, туалет, душевая. Ну, покажите. Смотрите, какой унитаз хороший, качественный, плиточка, все очень красивое, вытяжка. И здесь тоже, смотрите, как классно все. Ну, в принципе, да, действительно уровень чувствуется. Полотенечки. То есть, ну, как вы знаете, если сравнивать с тем, где мы были вчера, и с нашим Мадумалте, то, в принципе, номера намного приличнее. Такой вот красивый вид из окна. Вот чего мне не хватает, это верандочки или балкончика. Хотелось бы сидеть на свежем воздухе и, не знаю, пить шампанское или вино, в общем, то, чем, собственно, Парам сейчас побежал. Вот, а так придется это все пить здесь внутри. Слушайте, я на минутку отвернулась, а Артур такая умничка, уже водичку закипятил, уже вот наливает, насыпает кофеечек, все разобрался. Такой умничка, ты посмотри какой. Хозяйничает уже. Да, и там, кстати, я еще обнаружила у нас в душевой, кстати, вот душ сам с перегородкой. Это далеко не в каждом отеле в Индии увидишь перегородку. Обычно все льется под ноги, там, где ты в туалете сидишь. И вот, смотрите, еще что здесь. Здесь есть шампуни, мыло, бальзам. Вот, смотрите, какой фирмы. Цепи Парам молодец, не промах. Хороший выбрал. Я, конечно, вначале немножечко поворчала. Что-то я там себе нарисовала вообще, как в Турции. Но, видимо, здесь, во всяком случае, в Мумбаи таких ресортов нет. Это надо ехать в Гоа или, может, еще куда-то. Но здесь по-своему красиво. Так, ну что там, кофеек? Ой, боже мой, как приятно. Как приятно. Ребёнок. Говорит, но ты столько не выпьешь. И вон, смотри, еще как красиво здесь вон. Ну, мелочь, а приятно. Вот я люблю, замечаю все такие моменты. Вот тоже, смотрите, все висит на месте, а не то, что как у нас там болтается. В тени живот! Ну, давай. Стесняется. Не стесняется, говорит, холодно. Водичка прохладная здесь, но намного теплее, чем у нас в Матаране. Я бы у нас в Матаране точно бы не влезла. И Парам, и Артур тоже не влез. У нас, конечно, огромное преимущество в Матаране. Много знакомых, где мы бы могли бы плавать в бассейне абсолютно бесплатно, хоть каждый день. Но там вода холодная, даже в жаркий период.
Это для живота хорошо. Это живот хорошо убирать с помощью такого напорчика. Так, а здесь посмотрите, какие правила. С собаками нельзя, алкоголь нельзя здесь распивать, есть нельзя, курить нельзя, мусорить нельзя. О, кстати, прыгать тоже так, как парам, тоже нельзя. Под водой нельзя. Use swimming costume. Ну, то есть переодеться не в той одежде, в которой вы сюда приехали. О, а тут мелко. Сынок, здесь мелко с этой стороны. Смотри. Ты как дитё малое. Трусы развязались. Да выделывалась. У меня трусы развязались, еще не спали. Вот это был бы кадр. Сразу на 1 миллион подписчиков. И вот, друзья, кульминация сегодняшнего вечера. Посмотрите, как нам красиво накрыли стол. Вау, вау, вау. И Парам тоже решил поснимать. Посмотрите, какой дизайн, как красиво разложили салфеточки в форме сердечек. И тут у нас рыба, кингфиш. Это еще не все. Там еще Парам рис заказал, лепешки. Артур говорит, вы ничего не понимаете. Вот эту вот розочку он разломал, теперь пытается обратно собрать. Ну и как получается? Ты её сама видишь. О, молодец, классно. Я в шоке. Мы предупредили за несколько часов. Заказали этот ужин. Как бы было время у людей приготовить его так, как мы хотели. Мы попросили, пожалуйста, сделайте нам не острое. И принесли такое острое. У нас насим, когда даже для клиентов индийских готовят. Я, естественно, часто это все пробую. Это терпимо, это можно есть. Но здесь столько всего. Я не могу, у меня все губы горят, но невозможно есть. Настолько острое. Я могу есть только лепешки. Это вот мы заказали, кроме всего прочего, чизнан. Я сейчас сижу и вместе с Артуром ем эти лепешки. А остальное все может есть только Парам. Очень, конечно, это неприятно. Мы пожаловались. Я вообще настолько такой терпеливый человек. Я никогда не жалуюсь. Пообещали что-то принести, какую-то еду не сильно острую, чтобы разочаровали в этом плане. После ужина я уже готова была пойти в номер и лечь спать, но нет, Артур вспомнил, что здесь в отеле еще есть гейм-рум. Ну и вот посмотрите, что это из себя представляет. Огромный зал. И здесь посмотрите, какие игры есть. Вот можно поиграть в теннис настольный. Вот еще хоккей. И вот лидо. Вот это вот больше всего Артуру понравилось. Подписывайтесь на наш канал. Впереди вас ждет еще много всего интересного.